Vivo. Я люблю играть на смартфоне Vivo. И сейчас я играю как раз на телефоне Vivo. Vivo это самый крутой телефон. И сегодня мы получим телефон Vivo. А чтобы получить телефон Vivo, нам нужно 5 телефонов Vivo. Это же смартфон Vivo! Отлично. Чему я радуюсь? iPhone. А нам нужны смартфоны. У вас тут только в айфоне? А можно мне эту вивку купить? Спасибо. Ой. Вива нету? Вива. Мне нужна Вива. А у вас тут нету Вива. Я побежал. Говмодницы. Мармеляй. А у вас есть смартфончики Vivo? А то я очень люблю смартфончики Vivo. А реально, где смартфон? Стойте, а где Vivo? Я Vivo не вижу. А может там? Игр онлайн. Первый зал. Это же Vivo! Ау. Что, как войти? Я войти не могу, стой. Давай по нажатиям. По нажатиям тоже нельзя. А я не понял. О май гад. Ого. А сколько там собрать надо всего? Стой. Сколько? 5. А сколько у меня сейчас? Сколько у меня сейчас? Стой. По логике у меня, возможно, 4, я не считал. Возможно, да, возможно, 4. Мне осталось найти всего один смартфончик. И я побежу. Интересно, а кого я побежу? За кого я побежу? Я тупой. О, купить 1000 жетонов. Это за робаксы. Лайфон. Мы здесь уже были. Надо подумать, надо подумать. Твою мать! Это же та самая девочка, с которой я играла. Боже, она все еще здесь. Если я вижу ту самую девочку, значит, я найду тот самый смартфон Vivo. 100%, да? Под кассами смотреть надо. Это, блин, коробка. Что же? Придется смотреть видео. Ну а как вы ожидали? Не нашел я. Даже он додумался. Вот видите, даже он додумался. Один я не смог.
Вы меня за слепого держите? Нет? А мне кажется, да. Окей. Сейчас все будет. Гений. Гений. Я просто ничего не могу сказать, кроме слова гений. Вот, додумался же, да? А где? Меня обманули? Ура! Я не понял, аборигены. По факту у меня уже есть этот бэдж, да? По факту. Я же уже забрал ваши 5 смартфонов. Да. Все. Теперь я сам как Виво. Как Виво. Пи-пи-пи-пи. Да все, мне не нужны этого уже смартфона. Ля-ля-ля. О, давайте тебе... Гена хакера, да-да-да, я забыл название. Нужно зайти в описание бейджа гена хакера и скопировать вот эти буковки и ввести в поиск ютуба. А дальше не могу сказать. Гена хакера, да-да-да, я забыл название. Нужно зайти в описание. Т6-4М. Н64М. Что там дальше? Тире БГЗ. Тире 3. А БГЗ какие маленькие, большие. Да ну были. Гена хакера, да-да-да, я забыл название. Нужно зайти в описание. Нет! Твой парень это дал. Дальние бейджи. Один. Ну, пожалуйста. Да ну как ее скопировать? Идея пришла в голову. Т6-4М. Да блядь! Где я, сука? Н6-4М. Тире. БГЗ.
Це... Да бля. Багзе. Без точек. 1 фу. Да бля. 1 фу. Так, всем привет, у нас на обзоре на ремонте холодильник Беко. Как думаете, я долбоёб? Вы угадали. Полиция! Руки вверх! Все понятно. Все, ставьте лайки, особенно за холодильник. Потому что холодильник тоже был очень крутым. Где этот холодильник? Вот. Так, всем привет, у нас на обзоре на ремонте холодильник Беко. Ставьте лайки.